Ваня Отрощенко, 5 лет. Снова к нам пришел сегодня праздник елки и зимы. Этот праздник новогодний с нетерпением ждали мы. В каждой маленькой снежинке чудо прячется от глаз. Кружевались паутины, стучки падают на нас. Снег летит на чей-то носик, на ясничке, на язык. И на волки лай веселый появился снеговик. Он зовет друзей с собою на веселый карнавал. Снежные люди нас настроили на приволке зимний бал. Очень весело зимой, снежные звонки. Замела метелица голодной, подарок сердца пеленой. Кается мороз ей еще как, и умер слезы вы на щеках. А деревня света не сдетать, скоро будем елочку рисовать. Апельсины, яблоки, ананас, ветер потихонечку плавно пас. Новый год, Новый год. Новый год, Новый год, и подарки под подушки опускать.